Я переиграл множество злодеев, выживал в самых опасных ситуациях. Но насадить червя на крючок оказалось сложнее, чем я думал. Спустя сотни драк и погонь в моей жизни, я могу с уверенностью сказать, ничто не сравнится с радостью от пойманной рыбы. Я не всегда такой суровый, как кажется. Фиш-парк – это то место, где я могу расслабиться. Насладиться природой и половить форель. Семейная атмосфера. Чистейшая вода. Рекомендую всем, кто хочет отдохнуть от городской суеты. Меня накормили, напоили, согрели теплом. Все было на людском, на должном, а Кирюхе-повару отдельный респект.